глаза земляков. Было время, когда вместе жить начинали. По одним букварям мы учились читать. И для всех нас тогда, прямо в самом начале, первым словом всегда была Родина, Мать. Были книжки одни и герои из фильмов, и всегда нам хотелось быть похожим на них. А потом это все в наши души вселилось, и по правде сказать, мы похожи на них. Но однажды пришлось по известным причинам вдруг покинуть свой дом, берег нашей земли. Мы сейчас далеко, в океане разлуки, и зовемся теперь меж собой земляки. Среди тысяч других мы друг друга узнаем, мы всегда земляков по глазам узнаем. Это ж в наших глазах отражаются души, и одною на всех в этом мире живем. Мы теперь земляки, островки в океане, здесь ведь нету теперь нам родных берегов.